Ты похожа на всех, не похожа на многих. Ты стесняешься слов, как коллег и убогих. Ты спускаешься вниз, и стираются ноги. Только надо бы вверх и ползком по пологим берегам, буеракам, оврагам и склонам к высшей точке отчаяний стать посвободней. К ненамоленным храмам в малиновом звоне, к одуряющей жажде и вечности сонной. Ты расти гибкой веткой у ветхих развалин, пей дождей седину и протягивай алый нераскрытый бутон в окна старых сиралей. Будто ты и не ты разболтали, смешали. И однажды весна станет шелком парчевым, и одна ты без сна кораблем на бечевке, и отпустишь себя и глупцом, и ученым, и опустишь во влажную землю все зерна. Но окутает ночь ядовитым плющом, но ты помни, кто сердцем рискнул, тот прощен. Зацепился, повис, не сорвался, а мог. И вздохнешь, и поймешь, из тебя вышел толк.